Вот тут начал появляться. Поддоны все сделали, все четко. На ту сторону идем. Здесь все тихо. То есть он работает как обычно. Вот с левой стороны, где коробка. То есть как бы не от двигателя свинцин идет, а левее туда. Поддон такой и был, то есть тут без изменений абсолютно, ничем не чиркнул. Лыжа, потому что даже ниже поддона этого. Вот именно вот отсюда.